Ну, попробую сейчас заснять, потому что тогда не получилось снять. Короче, ситуация следующая. Здесь на телефоне немножко плохая камера, она тут у меня севшая уже. Сейчас мы все сидим в Борисполе, ждем медицинскую службу для скрининга. Как бы вам так правильно сказать? Честно говоря, это просто полная жопа. У нас больше половины иностранцев, египтян, которые больны, которые принимали терефлю и просили стюардов дать им еще терефлю, потому что им было плохо. Они все погасили себе температуру, причем, вот видите, все они вот смотрят, да, на вас. Вот эти все люди реально кашляли, причем когда садились в самолет. Я защищался как мог, в принципе, да, там всеми этими вещами, но я понимаю, что это до сраки. Сейчас нас будут проверять по температуре. Ну, даже я наглотался таблеток. Низарала, по-моему, у меня там, эргоферон, для того, чтобы себе погасить температуру, если мне будет плохо. И вот все вот эти красавцы, которые вот сидят вот сейчас и смотрят на нас, непонятно, кто болен, непонятно, кто глотнул терефлю, кто глотнул какие-то, эти жаропонижающие. Но по факту вот все вот они, вот их, вот сейчас скажу, сколько здесь рядов, штук, по-моему, 10. Итальянцы тупо всех выгребают нахрен на все самолеты, лишь бы все уезжали с Италии. Мы простояли почти 2,5 часа на взлетной полосе, потому что вот нас добавляли, короче, вот это людей постоянно, чтобы всех нахрен, и никого не волновало, каши, не каши, всех тупо в самолет запихивали к нам сюда. Естественно, как бы там девочки попытались себя ограничить от этого всего, но я не знаю, получится, не получится, и реально что теперь будет. Потому что вот я тупо ходил по самолету и смотрел, у них у каждого порошки были. Они были подготовлены все. Не знаю, как там украинцы не подготовлены, нет. Но вот эти красавцы были 100% подготовлены. Поэтому пройдем, не пройдем, не знаю. Про женщин, которые работали с больными, да? Да, так, конечно, скажи, конечно, да. Вот как раз мне только что напомнили, стояв в аэропорту в Милане, я ждал самолет обратно, и стояла группа женщин, наших украинских, которые между собой обсуждали о том, что вот их выперли нахер с Италии, потому что температура у женщины, которую она соблюдала, и как-то дала, короче, вот это, сиделка была, было плюс 40. Ее нахер выперли, потому что все, типа, сказали, нафиг вали отсюда. И вот она возмущалась, почему же ее вот это в Украину отправляют. И хрен его поймешь, на самом деле, больна она, не больна. Она сидела старушкой. Сейчас информация была, полицейские рассказывали о том, что цена вопроса поднялась. 250 евро стоят теперь сиделки в Италии. И сюда массово пытаются все заехать для того, чтобы поработать. Короче, вот этот самолет, по факту, надо на карантин сажать на 60 дней. Вот всех вот этих египтян, вот видите, вот они все смотрят и ждут, пока их отсюда выпустят. Вот сейчас заходит бригада скорая, потому что, в принципе, мы обозначили по фамилиям по скорой. Ого, химзащита, все дела. Сейчас увидите. Очки, химзащита, вот такая вот бригада. Вот там вот фамилии обозначены персонажей, которые особо кашляли. Пані та панове, залишайтесь на своїх місцях, домкнете блужистим тременем. Чтобы вы понимали, что творится вообще в Милане. В Милане вообще никого нет. Там тупо военные, тупо полиция, и все закрыто. Вообще все закрыто. Вот реально все закрыто. Полицейские злые на нас, которые, да, там вот пытаются либо уехать, либо приехать. Всех рвет на части. Я первый раз в жизни вижу Милан пустой. Вот просто аэропорт, который здоровый, ни одного самолета нет. Прилетел только с Арабских Эмиратов, по-моему, если не ошибаюсь, один самолет забрал вот этих своих, ну, Emirates. И все. Вот мы летели 3 часа, вот тупо все кашляли. Да, вот кашляли, вот все кашляли. Вот ровно вот эти все эти красавцы, которые сидят и пытаются сейчас выбежать. Они все едут транзитом на Каир. Dear passengers, please take your seat. The doctors are going to check on you right now. Please take your seat. The doctors are going to check on you. Please take your seat right now. Nobody's going out for Девушки, today until we're done. Thank you. мы стояли в Милане, и было 4 человека, которые между собой обсуждали, женщины вот там вот сидят, что они работали со старыми пожилыми людьми, у которых плюс 40 было. И вот их выперли оттуда. Короче, я не знаю. Ну, если нас сейчас всех отсюда выпустят, то забудьте про карантин и про все.
Вот реально просто забудьте. То есть наша страна не подготовлена абсолютно. Я ради этого и проэкспериментировал, слетал туда и обратно, чтобы понять, насколько та страна подготовлена, насколько эта страна не подготовлена. И здесь абсолютно всем начхать. На вас, на каждого, кто сейчас смотрит, поверьте. Они сейчас будут рассказывать сказки о том, что они готовы к карантину. Да ни хрена они не готовы. Посмотрите, вот это зона карантина, да нифига. Вот вы сейчас, если бы вы в Италию слетели, вы бы поняли, что такое зона карантина. Его здесь в списке нет, да? А, 5C, вот это? Я, по-моему, если не ошибаюсь, штуки 3 таблеток этих эргоферона. Ерунды наглотался, потому что мне хреново было. Даже посмотрите на мои глаза, мне не так плохо. Этих таблеток даже. Просидели, 3 часа в этой каталажке полицейской. Все безалаберно, конечно, к этому относятся. Вот такую вот хрень глотал. Наглотался вот сколько штук за сегодня. Чтобы хоть как-то себе немножко в новое принести. Вот сейчас померили там 37, типа, у меня, ну, типа в кайф. А непонятно, что будет завтра, послезавтра, особенно вот с этими иностранцами, которые просто глотали вот прямо эти порошки. Пытались сделать. И девчонки подошли, спрашивали, так что давайте? Он говорит, ну хотите, давайте. Что делать? Короче, нас полный самолет. Почти 186 человек. Часть молодых людей, девушек, которые летели с Милана. Большая часть, если не ошибаюсь, 60, даже не рабочих, человек 90 это иностранцы. Это египтяне, это индусы, это еще там кто-то там какие-то. Короче, непонятно кто. Мы сейчас вот смотрим, да. Вот девочка-проводник показывает особо тех, кто плохо себя чувствовал вначале в самолет сидеть. Что самое интересное, чтобы вы понимали, запихивали всех в самолет вот так вот, по быстрячку, типа нахер, уезжайте отсюда. Никто никого не спрашивал. Никто ничего не предупреждал, не говорил, там, может какие-то проблемы у вас, может там давайте померим. Вообще, вот вообще. Просто тупо всех, без скрининга, без ничего. Вот самолет и все, сидите здесь в самолете. Мы потом сидели еще 2 часа в самолете, когда кашляли все. Ну вот уже что-то происходит. Сейчас какие-то будут брать эти. Какие-то, да, подозрения есть уже у человека. Да, подозрения есть. Ну давайте потом рассказывайте, что нет. И вот эти люди должны лететь сейчас в Каир. Мало. Те, кто присоединился только что и смотрит мое видео. Самолет МАО 312 ПС, который прилетел вот только что с Милана. Есть какое-то подозрение на том, что иностранцы больны. Да. Походу. А третий пассажир, который у меня, к сожалению, 2 градусника далеко, он температуру не меряет. Порошки, да, все глотали порошки перед вылетом. А им было плохо, по ним было видно, они заходили, они мокрые были. У них и лица были, и глаза красные, они шли, пот выступал. И маски им девочки здесь одевали в самолете, потому что они без масок были. Каждому пассажиру дали и попросили что-то входа надеть полностью, чтобы они не заходили. Короче, походу что-то нас тупо закрыли. У него температура 37,2 показала. 37, ну а было у него 37,1 до того, как он глотал. И это он ходил еще в туалет, там что-то выпивал. Ну пил, понятно, пил. Вот сейчас девочки говорят о том, что температура была у человека, и он ходил во время перелета в туалет для того, чтобы наглотаться таблеток, потому что они знали, что они летят через Киев. Ну что, ребята, реально 190 человек теперь могут быть тупо больны коронавирусом. Тупо коронавирусом были 190 человек. Давайте, рассказывайте нам о том, что у нас все подготовлено. Больнички, да,
Какая у нас там больничка? Какая ждет на 190 человек больничка, а? Если нас выпустят все 190 человек, товарищи, знаете, что там пиздец в этой стране? Вот просто пиздец, потому что тупо такое вот безалаберное, которое сейчас делается, я такого еще не видел. Нас загрузили реально полный самолет. Всего, кого только можно, и тех, кого можно. И то, что типа, даже если сейчас нас выпустят, а их там типа пересадят, а потом скажут, типа, а-ля, все хорошо, то со 190 человек, где-то человек 90 украинцев, которые выходят сейчас за территорию Борисполя и идут. Ну вот вы написали, что вы сам безалаберно ничего в ту Италию поперлись. Так вот для того, чтобы я поехал, для того, чтобы вы знали, как проходит вообще ситуация с этими самолетами, что творит Италия. Италия запихивает всех подряд во все самолеты, любых иностранцев, лишь бы только туда уезжали. В Италии, чтобы вы понимали, дороги перекрыты. Аэропорты полностью все закрыто. Все. Ничего нет живого. Я первый раз ходил по Милану и понимал, что по аэропорту Милана и не видел. Это для меня как-то зомби-апокалипсис. Я такого никогда только в кино такое видел. Вот это настоящая подготовка. Чтобы вы понимали, ни одного самолета не стояло. Ни одного, кроме МАУ, кроме Emirates и Эфиопии. Эфиопия никуда не улетела, его заблокировали. И всех тупо сажали в самолет. Вот так. Дубайский самолет там тоже кого-то не принял. А полицейские злые, потому что они хотят избавиться от иностранцев всех. У этих пассажиров 36,4, сейчас доктор будет звонить. Ситуация такая, что они сейчас бюджет понижающий становится, а до этого у нас Самое интересное, лично видели температуру у людей 37,4. Они глотнули все жаропонижающие иностранцы. Сейчас наши врачи говорят, все хорошо, 37, 36,9. Красота. А о том, что сейчас мы все тупо можем быть больны, никого это уже не волнует. Потому что есть казивка, наверное. Да, я так понимаю? Всех выпускать нахер. Поддохли как свиньи, наверное. Ой, бля. И то, если бы вот этого кипиша не было здесь, я думаю, что вот это и пошло бы. Никаких манипуляций не делаю, просто посмотрите температуры, там подозрение, там есть температура у кого-то, у одного или два человека. Вот сейчас они там что-то пытаются сделать, я так понимаю. Будут кому-то звонить. Хотя я не понимаю, кому звонить, когда все здесь сидели в этом самолете. Ребят, я вам скажу честно, мы не подготовлены. Я уже это вижу, тупо не подготовлен. Нас ждет еще похуже, чем в Италии. Ну вот они, видите, советуют здесь по телефону, что делать. То есть нет четкой, четкой позиции, четкой формулы. Да? Есть выявление, всех нахрен на скорую, всех вести, проверять 14 дней, то есть все. Потому что реально полный самолет. Не, ничего, сейчас там температура была, там пошел жаропонижающий, погасил. Я сам выпил этой хрени кучу для того, чтобы температуры тоже не было, чтобы понимал, что вдруг мало ли температура будет. Только я единственный, кто вышел в эфир и сказал, что я лечу с Милана, и вот такая вот ситуация. Вы думаете, 190 человек написали об этом или сказали, что они летят и здесь подозрение есть на вирус? Нет, поверьте, ни один человек. Ни один этого не сделал. И все боятся, сидеть трусятся, потому что ты что, как это попасть на карантин? Да, я в диком шоке. Алло? Алло? У трьох пасажирів температура нормальна зараз. Вони заперечують будь-які скарги на стан здоров'я. Так. Одну секундочку, я вийду. Одну секундочку. Добрий день. Лікар Микола, Нечипоренко Олена Миколаївна.
Миколаївна. Дуже приємно. Ликарь Нечипаренко. Запомните такую фамилию, которая сейчас даст добро нам выйти всем отсюда с самолета. Так, 37,2? 37,2. О, Нет, температура 37,2. Ликарь Нечипаренко сказала, нет температуры. Девочки, звоните в скорую. Я вам серьезно говорю, звоните в скорую. Я вышел в прямой эфир. Если 37,2, 37,4, все это... Вам что, дали задание нас всех выпускать отсюда? Скажите честно. Я в прямом эфире сейчас. Сейчас смотрят 128 человек. люди не можуть сказати, начебто. Вы что, издеваетесь, что ли? Серьезно? Бортпроводники вас не выпускают, а вы хотите выпустить нас всех отсюда. Ну вы медики, девочки. Блин, ё-моё. Я знаю, я понимаю, что фельдшер. Решает. Я же не Ну, вы как фельдшер тоже должны понимать, на самом деле катастрофа. Я этих видел красавцев, когда они садились, они еле садились. Они все с порошками попрыгали девчонкам, дайте порошки. Дайте горячую воду, сделать порошки, потому что они все знали, что они больны. В Милане ж катастрофа полнейшая, там же все закрыто. Нас к нам как этим, как овцам, свиньям. Так, я вам зараз буду. Ребята, пишите и говорите, потому что что-то какой-то дурдом творится. Температура у людей выявляется, а они хотят выпустить. Я херею. Зараз перезвоню. А? З міста ще не визивали. З міста не Блядь, я визивали. херею, господи, ребята, З я міста не херею. визивали швидку. Зараз я перезвоню, перетелефоную, виключу 3 швидки. Короче, вызывают 3 швидких на тех, у кого подозрение на температуру. А все мы, которые были 3 часа в самолете, похер. Пані та панове, залишайтесь на своїх місцях, домкніть табло за своїм временем. Ladies and gentlemen, remain seated until the fasten seatbelt signs off. Thank you for attention. Не, ребят, короче, я понимаю, мы не готовы. Значит, один фельдшер, один врач и врач, который вообще ничего не понимает. Да, я чую. Значить, да. А пасажири останні оформляються, так? Я в диком шоке, господи, что творится. И это, прикиньте, это я вам показываю это видео. А есть кто стримы не ведет и не показывает это видео. Усім пасажирів. Значить, останні пасажири оформляються. Короче, никто не может понять, что делать. Они советуются, они звонят. Звонят, я так понимаю, скорее всего, в департамент. Либо департамент областной, либо департамент Киева. Все, нас покидают. 3 швидких приезжают, забирают людей с температурой, а мы все выходим. Ха-ха. Бля, это смешно, извините, история за то, что я так смеюсь, но потому что это бред. Вот, посмотрите, Нечипаренко. Так. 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 Так, і всі. Так. И все они пытаются отсюда выбежать. Господи, боже мой, они все пытаются отсюда выбежать. И Пані та панове, будь ласка, займіть ваші місця. Ladies and gentlemen, please take your seats. Ну, пока нас заблокировали за то, что кипиш подняли. Реально, я поднял кипиш, бортпроводники подняли кипиш, поэтому нас заблокировали в самолете. Кругом пасажирів я дам. 3 пасажирів ми виводимо, забираємо на. Так. Итак, короче, 3 пассажиров 100% больны. Их забирают. Пані та панове, будь ласка, займіть ваші місця. 3 пасажири, у яких У яких виявили. Шановні пасажири, 3 пасажира поїдуть на обстеження. Ladies and gentlemen, please take your seats. И это 3 благодаря, persons are ребят, going вот to благодаря кипишу hospital. бортпроводников, благодаря моему стриму, они хотели тупо выйти,
врачей. И просто уйти, сказать, а все нормально, типа померили нормально. И только того, что мы подняли кипиш по поводу порошков, терафлю и всего остального, вот 3 сейчас забирают. А что делать 187? Вы помните в Ухань? Там кто-то, хоть у кого-то температура была, так их всех нахер заперли на 14 дней. А что с нами делать? Вот реально, что сейчас с нами будет делать? Вот скажите мне честно. Или я сведомый, я сейчас сведомый, я пойду, сделаю тест, да. Но только я сейчас буду ехать транспортом обычным. Не машиной, не скоро, я буду ехать в Киев. Ребята, буду ехать в Киев электричкой скоростной. Пиздец какой-то. Блядь, у нас просто медицина катастрофа. Я не знаю, что это Скалецкая сделала с этой хренью, но это просто звездец. Короче, нам вызывают 3 скорых помощи. Со всеми остальными, я так понимаю, сейчас будут брать анкетирование. А что нам делать с другими, тех, кто в самолете? Сейчас, одну минутку, подождите, пожалуйста. Все остальные, сейчас пассажиры, мы заберем своих пассажиров, остальные все выйдут, выдадим памятку про самоизоляцию, чтобы вы имели информацию. То есть памятка про самоизоляцию и все, да? Да. Итак, объясняю. Я сведомый, у меня будет самоизоляция. Как вы думаете, из 190 человек кто-то будет сведомый? Принцип такой. Они сейчас говорят, да, заболевшие есть на борту, мы их забираем в скорую, вызвали скорую, а все остальные мы даем вам памятку, и вы едете домой. Ребята, это все, это можно вот такой вот жирный крест ставить. Вот, жирный крест на нашей медицине. Вот такой вот, самый большой. Потому что это все, это пиздец. Это пиздец. То есть, вы прикиньте, 190 человек, мать моя женщина. При том, что мы контактировали все здесь. Просто в шоке. Я в диком шоке. Почему только когда резонанс, почему когда вся эта хрень, у нас только начинает что-то делать. То есть, по сути, если бы этот тип сейчас не подняли бы, вот реально не вышел бы прямой эфир, не сказал бы девочкам, потому что я им 2 часа говорю, девочки, проверяйте, они глотают, проверяйте. И вот только девочки, которые включили, говорят, все понятно, все. Я знаю, кто-то мне там звонил, подождите пока, потому что я в прямом эфире я не могу это. Из самолета нельзя пока выйти. Дальше что будет, я не знаю. Ну, чтобы вы понимали, в Милане люди трусятся, то есть эти полицейские, у них состояние дикого шока, потому что они понимают, насколько ситуация очень важна. Памятку выдадут. Вот так вот. А сейчас я проеду с электричкой скоростной вот этой до вокзала. А на вокзале вот этот весь кипиш, я сейчас пройдусь там, посмотрю, да, там покашляю, попью кофеечек, а потом пойду домой. Ну, у меня же памятка же есть, да, самоизоляция, самоизолируюсь. Вот смешные, господи, боже мой. В Италии все очень четко. Перво-наперво вышел на улицу, в тюрьма. Это 100%, потому что мы это видели. У них памяток нет. У них полиция работает жестко. Чрезвычайное положение введено. То есть никого не выпускают, никто не заходит. Все четко руки от лица убери. Это у меня этот. Я спреем уже 350 раз намазал. И они вообще, граница, никого. Все. Никакого, по сути, карантина. Спецмашины тебя довозят до дома, либо сначала в больницу, а с больницы уже домой. Только так. Вот и в Италии только так работает. И там никого, ни души нет. Ни души вообще. Я потом видео сделаю через интернет-ресурсы, позакидываю абсолютно все видео про Италию. Вот все, что я сегодня заснял. От выхода с самолета, причем этим самолетом же я летел в Италию и обратно. То есть меня вернули и девочку, соседку тоже вернули. Нас развернули, 3 часа продержали в полиции. Взяли все документы, паспорта у нас пособирали, мы просидели в полицейском участке, пообщались с полицейскими, там, с москвичами, потому что москвичи были там с индусами какими-то там тоже там лазили.
И все, и вот сели обратно в самолет. 2 часа мы ждали, пока мы вылетим. С 2-часовым опозданием, только потому что непонятно кто заходил к нам. Нам пытались напарить всех. Итальянцы полицейские вели вот тупо сюда. 2 без билетов хотели тупо напарить. Представляете, как они избавляются от людей в Италии. Людей, которые больны на самом деле. Який рейс? 312 Милан-Киев. МАУ, авиакомпания МАУ. Давайте, задавайте вопросы, я вам все отвечу. Потому что у меня сегодня с 7 утра вот такое. Я, в принципе, на самом деле знал, на что я иду, ребят. Я реально знал, потому что я глотал таблетки, я понимал, у меня куча масок, у меня спреи. И я не контактировал с людьми очень близко, но при том, что сейчас я чувствую, что у меня горло болит. Это понятно, потому что вот те вот красавцы кашляли, и очень сильно кашляли, те, которые сейчас больны, выявились. И они долго были в Милане, потому что их выперли с Милана. И вот как вы думаете, вот там девочки молодые, которые сидят рядом с этими арабами, они, думаете, не заболели? Вот серьезно, вы серьезно считаете, что они не заболели? Потому что кашляли с утра до вечера все эти красавцы. Чтобы вы вот понимали, вся ситуация. Вот она, вся ситуация. Я понимаю, люди кипишуют. Я бы тоже, в принципе, кипишевал, если бы я не понимал эту ситуацию. Но на самом деле эта ситуация очень серьезная. Да, мы стоим в Борисполе, уже стоим полчаса на взлетке, и только потому, что благодаря экипажу, который поднял кипиш, то, что люди больны. Если бы не поднимали кипиш, вот эта вся ерунда бы вышла бы, все эти люди, и разбредались бы каждый по-своему. Более того, следующий рейс МАУ должен был забрать вот этих всех иностранцев, которые должны были лететь в Каир. По сути, девочки спасли вот своих коллег с другого рейса, который должен был лететь. Короче, пробуют вывести тех, кто с подозрением, но они отказываются выходить. Вот ситуацию видите, да, то есть нас таки выпускают. Они забирают только 3, кто болен. Вот первый пошел. Вот второй пошел, который болен, и я сразу сказал, что он болен. Он мне пытался порошки дать, чтобы я ему помог разболтать. Я говорю, не-не-не. Я говорю, не давайте ему. И вот третьего хотел забрать. Отказывается выходить. Я тоже знал, что это он. Прикиньте, потому что я говорил, проверьте его. Вот он собирается. А он реально глотал таблетки и порошок. И говорю, у меня нет температуры. Ну, на английском. У меня нет температуры. Я смотрю на него, у него глаза красные. Он кашлял тупо всю дорогу. И там сидели с ним молодые девочки. Короче, если кто подключился, еще не знает, коронавирус на борту есть этого, господи, самолета, по идее 100%. Ну, 99 так точно. Сначала врачи хотели отпустить их, не видели повода. Потом, когда уже подняли девочки кипиш и скандал о том, что у них была температура, они перемерили, и все-таки да, температура появилась. А теперь надо, по сути, перемерить всем снова, потому что, может, у них градусники не работают. Вот третий идет, которого скоро должны забрать. Вот обратите внимание, русского не понимает. Как вы думаете, он не болен?
Смотрите на его лицо. Решту пасажирів хай. Вы просто посмотрите на его лицо. У него глаза красные, насморк, и он кашлял тупо всю дорогу. Вот этот молодой человек, далеко уже не молодой Значить, человек. забираємо Ми можемо зразу. виходити, Юрій Михайлович? А? Можемо виходити? Із 3 чоловіками? Так. Ви знайшли їх усіх? Так, от вони. Так, щоб вони ніде не ділися. Вот это третий. Третього шукайте. А можешь что-то сказать по телефону, нет? Де третій? Вот три, вот. Оце 3, так? Три пані та панове, будь ласка, залишайтесь на своїх місцях. Dear ladies and gentlemen, please remain in your seats. Добре, я зрозумів. Коронавирус, шутит, коронавирус. Посмотрите глаза его. Нет, 1200 просмотров онлайн. Люди смотрят, журналисты смотрят, я так понимаю, чиновники смотрят. А теперь самое интересное, то, что будет сейчас в Борисполе, в аэропорту. Ну и так, короче, троих забрали с подозрением на температуру. Сейчас будут мерить температуру у экипажа. Инстаграм? У меня Фейсбук. Это больше на Фейсбук. Сейчас. Номер телефона напишите здесь, я вам перезвоню, вы скажете, как это. Не, не записался, у меня здесь карточки нет. Сейчас. Дорогие мои, знаю, 1400 просмотров. Подождите, надо телефон записать. Ладно, они еще транзитом, а есть те, которые в Украине летают. У меня две женщины украинки, они Нас не видно. просили выпить таблетки, я теплую воду не знала, точно выпить. Сказала, так и что, но мне говорит, таблетка от головы, я вижу, что у них порошки, я что могу запретить, если Ну, дайте я сниму вот этот весь момент. И вот все эти хотят прорваться в нашу страну. Смотрите, как им нравится. Они довольны. Чао, бомбино и все остальное. Видите как. Значит, девочки-украинки есть там, я не знаю, кто там, правда, которые были, видно, что тоже больны, но они очень сильно просили еще дать им порошки для того, чтобы перед тем, как выйти, скрининг, они знали об этом. По сути, получается, наши украинцы сведомые. Выпили порошков, будучи в Италии, знали, что скрининг их здесь ждет. Прошли скрининг, ну типа, видите, попытались пройти скрининг. Вот сейчас больше половины самолетов на самом деле заражены коронавирусом. И вот это видно по ним даже. Вы видели до этого, какой взгляд был у человека? У них стеклянные, они больны все. И в Милан сейчас есть болен. И это по факту так и есть. Настя, глухая пассажирка. Где глухая? Нет, подожди. Есть у вас сфера, багатоходящая. А кстати, мой паспорт. Да, кстати, Настя. паспорта же. Анастасия, вы паспорт отдадите потом, да? Да, конечно, сейчас вы пока ожидаете. Пока еще не уходит. Я же забыл, у нас паспорт забрали. Так что там сведомых? Кто там у нас сведомый из чиновников, а? Ну расскажите теперь украинцам 1200 онлайн просмотров. И он растет с каждым разом. Готовы мы принять коронавирус? Посмотрите, 190 человек. Это только сегодня. А вчера прилетел, позавчера еще вот так вот прилетают самолеты. И никто не поднял кипиш. Всем все насрать, понимаете, в этой стране. Пока сам не начинаешь поднимать эти вопросы и кипишевать. Но это перебор. Да просто играют, естественно, реально издеваются. Серьезно издеваются. Мы последние выходим, да? Хорошо, не вопрос. Мы еще и последние выходим. Вы знаете,
Не, мы выходим последним. Все одинаково похожи. Короче, всех ну, просто выпускают. Все. Троих забрали с подозрением, и всех остальных выпускают. Thank you. Чао. Я летел, напоминаю, сегодня прилетел в Милан утром и обратно же этим же самолетом вернулся обратно в Киев с подозрением на коронавирус. 4 человека. واحد يقول له كسومة. انا جيت قدام الفيديو قلت له كسومة خلاص. Почему вы снимаете? Привет. 1700 человек смотреть? онлайн А где смотрят. смотреть? Ну это на моей странице, Гура Антон, можете посмотреть. Я в Милан решил полететь только по той причине, чтобы доказать вот эту ситуацию, о том, что карантин у нас не работает. И я это доказал сегодня. Вы сами обратили внимание, реально обратили внимание, если бы не было кипиша, бортпроводников, они бы не выявили температуру, они бы выпустили людей. Более я вам скажу, я уже знаю результат, они скажут, что они не больны. Вот увидите, вспомните мои слова, у них не будет выявлено коронавируса. А они шли и улыбались, один сам сказал, говорит, коронавирус. Вот смотрите на каждого наличика. Может встретите где-нибудь. Обратили внимание, сколько иностранцев летят через нас? Потому что Италия выперла их к нам. Типа что? Типа нахер. Летите транзитом. И все они были в Милане. Ларис, я бы остался. Так у нас же нет коронавируса. Памятку дают. А чё? Посмотри, сколько людей сейчас вам выходят и поедут по городу Киеву. Ты же видишь, сколько выходит? 60% здесь транзита, 40% это наши. Ну, до сих пор мы стоим, вот людей выпускают, сейчас им дадут памятку, типа там, знаете, если у вас коронавирус, вы обратитесь к нам. Проходите. Вам лучше не снимать вообще. Ну, конечно, не в автобусе поедут, на электричке поедут. Я на самом деле смеюсь, потому что это не смешно. Далеко не смешно. Рейс с Милана. Елена, с Милана. 312. Можете проверить в интернете. Он прилетел, приземлился 30 минут назад.
Там, где объявлено ЧП и красная зона. Карантин там ужаснейший процветает в Милане, там все закрыто нахрен. И вот этот самолет прилетел и забрал людей, которые больны. Ну что, как вы довольны, сколько людей повыходило с самолета с памятками? А теперь ждите их в городе. Реально ждите их в городе. Потому что их никто, как Ухань, не забирает. Как в Санжара, никто не забирает. Почекайте, пожалуйста, почекайте. Ще трошки, зараз автобус інший прийде. Ой, да я постою, спасибо. У меня уже попа в форме этого кресла. А ви далі куди? Сюда, в Киев. Да. Что там, кого-то температура была повышена, да? Ну вы же понимаете, что пол самолета больно, на самом Конечно. деле. Ну, Вирус вполне не вероятно. пощупать, увидеть, Конечно. но- Тем более там сколько там, 28 дней, да? Что, уже Инкубационный уже период. до 60 дней, они же все глотали порошки. Кто? Они все вот эти, которые заболели, которые ходят, они порошки глотали. А, типа, погоди Конечно, дома? чтобы погасить. Да. То есть у них температура была очень высокая. Мы все 3 часа летели вместе с ними. Как вы думаете, мы заболели или нет? А нам сейчас дадут памятку. Вон, 1800 человек онлайн смотрят нашу трансляцию. Хорошо, хорошо. Просто ж не так страшно должно быть. Как все боятся. Поэтому главное не паниковать. Не паниковать, но просто нужно карантин вводить. На самом деле, как в Италии. Вы видишь, что в Милане что творится? Это же по-настоящему Так карантин. реально, так я поэтому не хочу сюда возвращаться, потому что мне кажется, там сейчас безопаснее, чем Там здесь. безопаснее, чем 100%, потому что там никого я нет когда попал нигде. туда, они меня 350 анкет взяли, провели там этими всеми чигирями и меня обратно вернули. А откуда я, вы ехали? я сегодня летел этим самолетом. А, туда, в Италию? Я хотел посмотреть принцип карантина, чтобы понять, что надо здесь нам Проходите, делать. пожалуйста, Я вам могу сюда. рассказать. Просто все закрывается, никого нигде нет. Ну это правильно, а у нас ничего, все нормально. Теперь на Хагге. Я без паспорта, у меня паспорт забрали, поэтому, типа, последний должен выйти вместе с капитаном корабля, наверное, я не знаю. Чао. Чао. А я уже итальянский знаю. Так, итак, еще одна проблема какая была. Самая большая проблема в том, что много зарабичан, наших итальянских, которые работали с бабушками и дедушками под температурой большой. И они между собой общались. Да и что они?